한국 내 러시아 관련 학과 대학은 28개이며 러시아 내 한국학과 및 한국어 과정 운영 러시아 대학은 36개에 이릅니다. За период двухстороннего сотрудничества состоялось 32 встречи на уровне первых лиц государства, было осуществлено 20 взаимных визитов, проведено 18 совместных комиссий по экономическому и научно-техническому сотрудничеству на уровне вице-премьеров. Активно проводятся встречи на высшем уровне. Корея и Россия установили прочное стратегическое партнерство. Благодаря подписанию соглашения о безвизовом режиме удвоился туристический поток. Число взаимных визитов увеличилось с 350 до 800 тысяч человек. По статистике в 2019 году в Корее проводили обучение 1169 российских студентов. И в Корее в 28 университетах преподают русский язык и культуру, а в России есть 36 вузов, где преподают корееведение. 양국 간 교역량도 꾸준히 증가해 왔습니다. 1990년 9억 달러에 못 미쳤던 교역이 2019년 223억 달러로 증가하여서 러시아는 한국의 12교역국으로 부상하였습니다. 우리나라의 대러 수출 품목은 전기, 기기, 플라스틱에서 차량, 기계류 등으로 변해왔고 대러 수입은 원유, 천연, 가스 등 광물성 연료가 높은 비중을 차지하고 있습니다. Объем торговли между странами также неуклонно растет. В 1990 году товарооборот составлял $900 миллионов, а в 2019 году он достиг 22,3 миллиарда. Россия стала 10-м по величине торговым партнером Кореи за счет экспорта сырой нефти и природного газа. Корея экспортирует электротехнику, пластмассы, транспортные средства и оборудование. 러시아에 대한 우리 기업의 직접 투자는 수교 이후 본격화되었으며 특히 2007년에서 2010년에 집중적으로 이루어졌습니다. 한국의 대러 투자는 현대, 삼성, LG 등 대기업이 주도해 왔으며 우리 기업들은 자동차, 전자제품, 식품 등 제조업과 유통업, 호텔, 서비스업 등에서 선제적인 투자에 나서며 높은 시장 점유율과 인지도를 구축했습니다. После установления дипотношений корейские компании начали активно инвестировать в российскую экономику, и особенно заметный всплеск пришелся на период с 2007 по 2010 годы. Такие крупные компании, как Hyundai, Samsung, LG инвестируют в Россию, занимают прочные позиции на российском рынке, завоевывают всеобщее признание. И все это благодаря упреждающим инвестициям в производство, товарооборот и гостиничные услуги. 여러분들은 현재 이러한 양국 관계 발전에 만족하십니까? 여전히 배가 고프다는 것이 저희 솔직한 생각입니다. 수교 이후 약 32년 동안 많은 분야에서 교류가 확대되어 왔지만 양국 간 관계 발전의 잠재력에 비해서 미흡한 부분이 많은 것이 사실입니다. Удовлетворены ли вы нынешним развитием двусторонних отношений между Кореей и Россией? Честно говоря, я жаждаю большего. Несмотря на то, что за последние 30 лет действительно отношения сильно продвинулись во многих сферах, тем не менее, по сравнению с имеющим потенциалом, нас ждет еще далекий, долгий путь. 일례로 한국의 전체 대외 교육에서 러시아가 차지하는 비중은 1.9%에 불과합니다. 러시아의 경우에도 2020년 기준 전체 교육액에서 한국이 차지하는 비중은 3.6%에 불과합니다. 또한 한국의 대러 투자는 전체 대세계 투자액의 0.5%에 불과한 낮은 수준이며 러시아의 대한국 투자는 한국 측 투자의 40분의 1에 불과해 양국 간 투자 규모 격차가 큰 상황입니다. 아울러 러시아에 대한 한국의 관심도 수교 당시에 비해서는 많이 줄어들었습니다. Например, по статистике 2020 года от общего объема внешней торговли Кореи на долю России приходится лишь 1,9%. Точно так же от общего объема внешней торговли России на долю Кореи приходится 3,6%. Объем инвестиций Кореи в Россию составляет всего лишь 0,5%, а наоборот еще меньше, то есть 1/40, что приводит к большому разрыву в инвестициях между двумя странами. Интерес Кореи к России значительно снизился по сравнению со времен установления дипломатических отношений. 양국 관계 발전의 속도가 그 잠재력에 의해서 더딘 이유가 무엇일까요? 여러 가지 분석이 있을 수 있겠지만 저 개인적인 생각임을 전제로 경제 통상 분야를 중심으로 말씀드리겠습니다. 먼저 한국 측 요인입니다.
한국은 러시아와의 관계를 추진할 때 북한 요인을 너무 많이 개입시킴으로써 양국 관계 발전의 제약 요인으로 작용한 측면이 있습니다. Наверняка существуют различные аналитические материалы на этот счет, однако я бы хотела поделиться своими личными мнениями с экономической точки зрения. Во-первых, когда идет разговор о развитии отношений с Россией, корейская сторона делает слишком сильный акцент на факторах, связанных с Северной Кореей, что сдерживает развитие двусторонних отношений. 한국의 역대 정부들은 러시아와의 협력을 추진할 때 북한을 통과하여 남한과 연결되는 러시아 석유 가스관 건설, 북한 항구의 남북러 공동 개발, 시베리아 횡단 열차와 남북한 철도 연결 추진 등을 예로 들 수 있습니다. 실현된다면 엄청난 파급 효과가 있는 중요한 프로젝트들이지만 한반도 냉전 구조가 완화 때론 해소되지 않는 한 추진되기가 쉽지 않은 것이 현실이고, 이에 따라 한러 간 대형 협력이 추진되지 못한 측면이 있습니다. Были задуманы различные совместные проекты, прокладка газопровода через Северную Корею, трехсторонний проект по развитию Северно-Корейской морской гавани, строительство железнодорожной магистрали. Грандиозный эффект от реализации этих мегапроектов даже сложно вообразить, однако нынешняя ситуация на полуострове не позволяет их осуществить. Если не разрешится конфликт на полуострове, то, соответственно, это не позволит реализовать весь потенциал сотрудничества между Кореей и Россией. 다음은 러시아 측 요인입니다. 러시아는 한국과의 협력에 있어서 가장 큰 관심사는 극동지역 개발이라고 할 수 있습니다. 한국의 지리적 위치를 볼 때 당연하다고 할 수 있습니다. 그러나 극동 시베리아 지역은 인구가 너무 적고, 특히 한국이 주로 교류하는 연해주는 인구가 200만이 조금 넘는 데 불과해 한국 기업들이 본격 진출을 추진하기에는 이곳의 시장이나 경제 규모가 너무 작습니다. Далее, если думать с российской стороны, России интересно сотрудничать с Кореей, когда речь идет о развитии Дальнего Востока. Это очень даже естественно, учитывая географическое расположение Кореи. Однако население Дальнего Востока сравнительно мало, особенно население Приморского края. Корея более всего взаимодействует именно с этим краем, но население данного региона лишь чуть превышает 2 миллиона. Рынок и экономический потенциал слишком малы для корейских предприятий. 한국 기업들은 그동안 중국에 많은 투자를 하였습니다. 이는 과거 중국의 임금이 저렴하고 경제도 상호 보완적 구조였기 때문입니다. 그러나 이제 중국의 임금도 상당히 높아졌고 한국과 중국 간의 경제 관계도 많은 분야에서 경쟁 관계로 돌아섬에 따라 적지 않은 한국 기업들이 중국을 떠나거나 대중국 투자를 축소하고 있습니다. 그런데 중국을 떠난 한국 기업들은 주로 동남아시아, 인도 등으로 이동하고 있고, 러시아로 이동하는 경우는 많지 않습니다. 기본적으로 동남아, 서남아가 러시아보다 임금이 싸고 인구도 많아 시장이 더 크기 때문입니다. Раньше корейские компании инвестировали в Китай, и одна из причин – это дешевая рабочая сила, а также понятная структура экономических отношений. Однако оплата труда в Китае становится все выше и выше. Во многих сферах возросла конкуренция, поэтому очень много корейских предприятий или уходят из китайского рынка, или сокращают инвестиции. Компании переезжают в основном в Юго-Восточную Азию или в Индию. В Россию переезжают лишь единицы. Это связано с тем, что в Юго-Восточной и Юго-Западной Азии есть дешевая рабочая сила, а большое население обеспечивает большой рынок сбыта. 그러면 한러 간 경제 통상 협력의 미래는 어둡기만 할까요? 전혀 그렇지 않습니다. 한국은 북한이라는 틀을, 러시아는 극동이라는 틀을 벗어나 전략적 상상력을 발휘한다면 양국 간 협력의 보면 무궁무진하다고 할 수 있겠습니다. 양국 관계는 서로가 서로를 필요로 하는 상호 보완적 구조입니다. 양국 경제가 서로가 한국은 제조업 분야에서 세계적 강국이고, 러시아는 기초과학과 우주 군사, 생명공학 등에서 여전히 세계 최고 수준입니다. 그리고 한국이 가지고 있지 못한 석유가스 등 지하 자원을 엄청나게 보유하고 있습니다. И можно ли считать из этого, что сотрудничество между Кореей и Россией совсем мрачное? То есть это не совсем так, и если каждая страна немного отступится от главного предмета своего интереса, а это Северная Корея и Дальний Восток, и проявят стратегическое воображение, то масштабы сотрудничества будут совершенно другими. Экономика двух стран взаимодополняющие, они нужны друг другу. Корея является мировым лидером в производственном секторе. Россия усердно, уверенно занимает высокие позиции
в области фундаментальных наук, космоса, военных и биотехнологий, обладает огромным запасом природных ресурсов. 이러한 상호 보완적 경제 관계를 잘 활용하기 위해 한국 정부는 2017년 9월 동반경제 포럼 참석 계기에 한러 간 철도, 가스, 전력, 북극 항로, 조선, 항만, 농업, 수산업, 일자리 등 9개의 다리 협력을 발표했습니다. 이러한 정책은 러시아의 제조업 육성 정책과 맞물려 효과를 보고 있고 앞으로 양국 간 협력이 더욱 확대될 것으로 기대됩니다. Для повышения эффективности взаимодействия в 2017 году на Восточном экономическом форуме правительство Кореи впервые предложило инициативу «9 мостов», концепция которой сосредоточена на 9 сферах – железных дорогах, газе, энергетике, северном морском пути, судостроении, портовой инфраструктуре, сельском хозяйстве, рыболовстве и обеспечении рабочих мест. Эта политика достаточно хорошо действует и уже удалось достигнуть определенных результатов, так как эта концепция вполне совпадает с российской политикой по развитию производства. Есть надежда, что в будущем сотрудничество будет расширяться. 현대자동차 상트페테르부르크 공장은 한국이 대러시아 투자의 대표적 성공 사례인데 최근 엔진 공장까지 추가로 상트페테르부르크에 건설하여 현지 생산 비율을 높임으로써 일자리를 창출하고 러시아 자동차 공업 발전에 기여하고 있습니다. В настоящее время завод Hyundai в Санкт-Петербурге является ярким примером успешной реализации инвестиционного проекта в России. Совсем недавно компания построила дополнительный завод по производству двигателей и, увеличив тем самым уровень локализации производства, создались новые рабочие места. Можно сказать, что компания Hyundai внесла существенный вклад в развитие российской автопромышленности. 이러한 전통 산업뿐만 아니라 4차 산업혁명 시대의 미래 먹거리 산업에서도 양국 간 협력의 가능성은 매우 큽니다. AI, 배터리, 차세대 이동 통신, 수소 연료 등에 있어 한국은 세계 선진국들과 치열하게 경쟁하고 있습니다. 이러한 분야에서도 러시아는 원천 기술이 많고 한국은 상업화된 기술이 발전했기 때문에 양국이 전략적으로 협력할 경우 그 시너지 효과는 엄청날 것입니다. Возможности сотрудничества не ограничиваются только традиционными отраслями экономики. Мы стоим на пороге 4-й промышленной революции, поэтому перед нами открыты возможности кооперации в области передовых технологий. Корея конкурирует на мировом уровне в области искусственного интеллекта, аккумуляторов, беспилотных автомобилей, новых поколений мобильной связи, водородного топлива. В России высоко развиты фундаментальные науки. Кроме того, в распоряжении государства имеются важные технологии. Корея добилась весомых результатов в области коммерциализированных технологий, поэтому эффект от взаимного сотрудничества может превзойти все ожидания. 양국 간 경제 협력의 잠재력에 대하여 이야기하자면 끝이 없습니다. 경제도 외교와 모두 결국 사람이 하는 것입니다. 그러므로 한국과 러시아 간 교류 협력도 양국 국민의 서로에 대한 존경과 우정이 바탕이 되어야 합니다. 러시아의 음악, 문학, 미술, 발레 등 찬란한 문화와 외세 침략에 굴복하지 않는 찬란한 역사는 한국민의 존경의 대상입니다. Потенциал экономического сотрудничества между двумя странами, он безграничен. Экономика, международная безопасность, за всем этим стоят люди. Поэтому обмен и сотрудничество между Кореей и Россией должны основываться на принципах уважения и дружбы народов. Русское искусство, музыка, литература, живопись, балет, процветающая культура и история всегда вызывают уважение в Корее. 한국도 자랑스러운 점이 많습니다. 비록 근대화에 뒤처져서 일본의 식민지가 되었지만 가열찬 독립운동을 전개하였고 독립 후에는 식민지 해방 국가로서는 최초로 선진국 대열에 진입한 나라가 되었습니다. 세계 10위의 경제력, 6위의 군사력뿐만 아니라 여러분들이 잘 아시는 바와 같이 한국의 K-팝과 드라마, 영화 등이 세계에서 큰 인기를 얻고 있습니다. 저는 많은 러시아 국민들이 한국의 대중문화를 사랑해 주신 데 대해 매우 감사하고 기쁘게 생각하고 있습니다. Корея оказалась оккупированной Японией, потому что отстала от процесса мировой модернизации, однако корейский народ не прекратил сопротивление. Движение за независимость Кореи вело активную деятельность Китая, России и США. После освобождения Корея стала первой страной, которая перешла из списка развивающихся стран в развитые страны. Наша страна вошла в число самых сильных мировых экономик и сейчас близка к топ-10. Корея занимает 6-е место в рейтинге сильнейших армий мира, и, как все хорошо знают, корейские фильмы, дорама, кей-пап набирают огромную популярность во всем мире.
Я очень благодарен и счастлив, что многие российские граждане любят и интересуются современной корейской культурой. 저는 앞으로 총영사로서 한국과 북서광구 지역 주민들이 서로를 존경하는 가운데 각 분야에서 교류를 증진함으로써 팬데믹으로 위축된 양국 간 협력을 회복시킬 뿐만 아니라 미래지향적이고 호혜적인 관계 발전을 할 수 있도록 노력해 나갈 예정입니다. Будучи представителем Кореи в городе, я буду стремиться к укреплению сотрудничества в различных сферах, опираясь на принципы взаимного уважения и доверия, прилагать усилия для активизации сотрудничества, которое несколько замедлилось из-за пандемии, развивать взаимовыгодные отношения и всесторонне поддерживать различные обмены. 먼저 경제 통상 분야입니다. 저는 저희 총영사관 관할 지역인 북서광구 지역에 투자하는 우리 기업들의 기업 활동을 적극 지원할 예정입니다. 기업인들의 민원이 잘 해결될 수 있도록 투자, 통관, 이민 등 분야의 러시아 관련 당국자들과 협력하겠습니다. 북서광구의 한국 기업에게 편리한 환경이 조성됨으로써 더 많은 한국 기업들이 투자할 수 있기를 기대합니다. 또한 북항로, 4차 산업혁명 분야 등에 대한 러시아의 정책과 사정을 본국에 잘 보고함으로써 이러한 분야에서 양국 간 협력 증진에 힘을 보태겠습니다. Для начала экономика. Мы планируем активно поддерживать корейские предприятия, которые инвестировали в Северо-Западном федеральном округе и ведут деятельность на территории под юрисдикцией нашего генерального консульства. Мы продолжим сотрудничать с местными органами власти и различными организациями по вопросам таможенного сопровождения, миграционной политики, инвестициям, чтобы наши соотечественники могли быстро решить возникающие сложности. Мы надеемся обеспечить благоприятные инвестиционные условия для корейских компаний, чтобы увеличить инвестиции. Также будем наблюдать за развитием ситуации в области Северного морского пути и 4-й промышленной революции в России, передавать информацию в Корею, чтобы способствовать развитию двустороннего сотрудничества в этих областях. 다음은 관광 인적 교류 분야입니다. 코로나19 백신 접종이 확대됨에 따라 국가 간 인적 교류의 각종 제한도 점차 완화될 것으로 예상됩니다. 저는 팬데믹 관련 상황을 보아가며 우리 기업인들이 부담 없이 양국을 왕래할 수 있고 나아가 한국 관광객들이 다시 상트페테르부르크로 많이 관광을 올 수 있는 여건을 조성하기 위해 노력하겠습니다. Далее по туристическому обмену. Мы ожидаем, что по мере увеличения числа вакцинированных против COVID-19 ограничения между странами начнут постепенно ослабляться, и мы будем прослеживать ситуацию. В первую очередь мы постараемся создать благоприятные условия для предпринимателей, чтобы они могли беспрепятственно передвигаться через границы. И, конечно, в дальнейшем будущем мы будем стараться, чтобы корейские туристы смогли вновь посещать Санкт-Петербург. 문화공공외교 분야도 저희 총영선의 중점 추진 분야입니다. 그동안 팬데믹으로 인해 위축된 오프라인 교류와 행사를 점진적으로 회복시키고 팬데믹 기간 동안 축적된 온라인 교류의 노하우를 적극 활용하여 양국 국민의 서로에 대한 호감과 이해를 더욱 증진시켜 나갈 것입니다. Культура и публичная дипломатия также являются одним из ключевых направлений работы нашего консульства. Мы будем постепенно восстанавливать офлайн-обменные мероприятия, которые были сокращены из-за пандемии, но и в том числе продолжим активно использовать новые технологии для онлайн-взаимодействия, для дальнейшего укрепления дружбы и взаимопонимания между народами двух стран. 우리 공간은 10월 1일부터 11월 7일간 제4차 코리아 페스티벌 행사를 진행하고 있습니다. 팬데믹으로 어려운 상황이라 온라인 행사를 위주로 하고 있습니다. 한국의 미를 표현할 수 있는 마스크 제작, 한국 풍경과 총영사관 마스코트 그리기, 한글 쓰기, K-팝 댄스, 한식 감상평 남기기, 한국 드라마 패러디 경연 등을 온라인으로 하고 있으며 발레리노 김기민과의 톡쇼, 한국 소설가 정유정 작가 소개 및 인터뷰, 상트 태권도 역사, 러시아 속의 한국인 삶을 유튜브로 상영할 예정이며 오프라인 행사로 영화제, 댄스 배틀 등 행사를 진행할 예정입니다. С 1 октября по 7 ноября Генеральное консульство проводит 4-й корейский фестиваль, и ввиду пандемии он проводится в онлайн-формате. В программе конкурсы по дизайну масок, рисунков, каллиграфии, соревнования K-pop кавер-групп, отзывы о корейских ресторанах, пародии корейских сериалов. Также у нас подготовлено ток-шоу с премьером Мариинского театра Ким Кимином, интервью с корейской писательницей Чон Ю Джон,
видео об истории тэквондо и специальное видео о зарубежных корейцах в России. Из оффлайн мероприятий у нас запланированы кинопоказ и K-pop dance battle. 11월 7일 개막식에는 온라인으로 진행된 경연의 수상자를 발표하고 K-팝 및 가수 하루의 축하 공연 보자기 전시회 한지공의 전시회를 부대 행사로 진행할 예정입니다. 7 ноября на закрытии фестиваля мы объявим победителей всех конкурсов. На сцене выступит певец Хару и K-pop кавер команда. Также запланирована выставка корейских упаковочных платков путяги и корейской традиционной бумагой ханди. 올해로 4회째를 맡고 있는 코리아 페스티벌 행사는 상트페테르부르크시 정부의 공식 문화 행사에 포함되어 있을 만큼 상트시 정부에서도 관심을 가지고 있는 협력 사업입니다. 2018년 1회와 2019년 2회 페스티벌에 각각 2만 명 및 2만 5천 명이 방문할 정도로 상트 시민들의 인기가 있는 축제입니다. 작년과 올해는 코로나 확산으로 온라인 위주의 행사를 진행하고 있지만 내년에는 오프라인 행사를 진행할 수 있기를 기대합니다. 올해 코리아 페스티벌 행사의 구체 내용은 나눠드린 자료를 참고하시기 바랍니다. Это уже 4-й по счету корейский фестиваль. Мероприятие входит в единый календарь событий Санкт-Петербурга, что наглядно показывает интересы страны и правительства города. Первый фестиваль посетили 20 тысяч человек, второй 25 тысяч. Мероприятие вызывает интерес у жителей Петербурга. В прошлом и в этом году мы вынуждены провести мероприятие в онлайн-формате из-за эпидемиологической ситуации. Однако мы надеемся, что в 2022 году сможем провести его в очном формате. Для получения подробной информации о 4-м корейском фестивале, пожалуйста, ознакомьтесь с раздаточными материалами. 그리고 북서 광군 내 한국과 관련된 역사 유적의 보존 관리도 중요합니다. 한반도의 마지막 왕조였던 조선은 제정 러시아와 힘을 모아 일본의 한반도 침략을 저지하기 위해 노력했고 일본의 식민지가 된 이후에는 많은 한국의 독립지사들이 러시아에서 활동하였기 때문에 이분들의 발자취가 북서 광군 내에도 있습니다. 이 분야에서도 러시아 측과 잘 협력해 나가기를 희망합니다. Мы также считаем важным сохранять исторические памятники, связанные с Кореей в Северо-Западном федеральном округе. Чосон, последняя династия на Корейском полуострове, сотрудничала с Российской империей для предотвращения вторжения Японии. После японской оккупации многие корейские патриоты вели свою деятельность на территории России, поэтому их следы еще остались в Северо-Западном федеральном округе. Я надеюсь, что плодотворное сотрудничество с российской стороной и в этой области. 이상으로 제 설명을 마치도록 하겠습니다. 그럼 지금부터 질의응답 시간을 가지도록 하겠습니다. Итак, позвольте мне завершить, и я готов слушать вопросы. Стадии может быть проработки и какие направления вы считаете наиболее перспективными именно для нашего региона? 아홉 개 다리 계획은 1, 2년 내로 끝날 사업이 아니고요. 앞으로 수십 년간 꾸준히 진행되어야 할 사항입니다. 러시아 영토가 굉장히 넓기 때문에 각 지역에 맞는 9개 다리 중에서 각 지역에 맞는 사업이 추진이 되겠습니다만 제가 보기에 이제 9개 다리 중에서 북서광구 쪽에서 가장 협력이 유망한 분야는 북극항로, 조선, 수산업, 항만건설, 그 다음에 에너지 이런 부분이 되지 않을까 싶고요. 저도 조종사로서 우리 북서광구의 경제적 특성을 잘 고려해서 그 9개 사업 다리 중에서 이러한 분야들에 대해서 중점적으로 협력을 추진해 나갈 수 있도록 노력하도록 할 예정입니다. 이미 이제 그 북극항로 개발을 관련해서는 조선 분야에서
러시아와 협력이 잘 이루어지고 있고, 그 다음에 이제 북극 항로와 관련해서도 양국 간의 북극 협의회 등을 통해서 의견 교환이 잘 이루어지고 있습니다. 에너지 분야에 대해서 한국은 굉장히 관심이 많고요. 그런 분야에 대해서도 앞으로 계속 대화하고 또 협력해 나갈 것으로 생각을 하고 있습니다. Концепция «Девять мостов», проекты, они длительные, так скажем, не заканчиваются год через два. И поэтому Россия, так как большая страна, могут производиться различные проекты осуществляться. Если говорить о Северо-Западном федеральном округе, то есть возможности в направлении Северо-морском пути, судостроения, рыболовства и энергетики. Это мое личное мнение. И сейчас в направлении судостроения ведется очень активные проекты, реализуются. Также в направлении Северо-морского пути точно так же мы всегда ходим на различные конференции, связанные, различные форумы, и также передаем информацию в Корею. В сфере энергетики Корея тоже интересуется сильно. 먼저 북극 항로도 우리 9개 다리의 중요한 협력 분야 중에 하나인데, 그 북극 항로와 관련된 부분은 우리 이제 관할 지역에 무르만스크, 까렐리아, 아랑겔스크, 그 다음에 네네츠 자치구 등이 있습니다. Если говорить о Северо-морском пути, то в Мурманске, Карелии, Архангельске и в Ненецком округе проводятся проекты по этому направлению. 우리 한국 정부는 무르만스크와 상트에서 개최되는 북극 관련 세미나 국제회의에 적극 참여하고 있고, 그다음 무르만스크 등에 건설될 소위 그 스노우플레이크에도 적극적인 참여를 추진하고 있습니다. Мы принимаем участие в арктических форумах, которые проводятся в Мурманске и в Санкт-Петербурге. Также мы знаем, что в Мурманске строятся различные... Snowflake в Мурманске. И мы также проявляем интерес к этому проекту. 그리고 북극 항로를 잘 개척하기 위해서는 북극 지역의 그 가스를 잘 개발하고, 그다음에 가스를 잘 운반할 수 있는 배가 필요한데, 한국은 그 LNG 세빙선을 만드는 데 있어서 세계 최고의 기술을 가지고 있고, 이 분야에서도 이미 러시아 측과 많은 협력을 하고 있습니다. Также мы строим, наши компании корейские принимают участие в строительстве ледоколов СПГ, которые нужны для того, чтобы вести СПГ из России в другие страны. 말씀 나왔기 때문에 북극 항로에 대해서 조금 더 말씀을 드리면요. 북극 항로가 개척될 경우에 그 서유럽, 그러니까 네덜란드 로테르담에서 출발해서 한국의 제일 큰 항구인 부산까지 가는 시간을 고려하면, 로테르담에서 수에즈 운하를 통해서 부산까지 가는 것에 비해서 북극 항로를 이용할 경우에 열흘 이상이 절약이 됩니다. Если добавить немного про Северо-морской путь, например, если отправить груз из Роттердама, Нидерландов, в Пусан, Корею, через Суэцкий канал, если сравнивать с Северо-морским путем, то через Северо-морской путь он гораздо кратче, то есть на 10 дней будет город. 상트페테르부르크 출발 기준으로 한다 그러면 수에즈 운하를 통하는 것보다도 북극 항로로 가는 것이 한 15일 이상 절약될 것으로 생각되는데, 하여튼 물류 비용 굉장히 절약이 됩니다. И если, например, отправить из Санкт-Петербурга до Кореи, будет где-то месяц тратиться, а если через СМП, то мы можем сократить на 15 дней, что сокращает также различные, скажем, по финансовым сферам. 그리고 한국은 석유, 가스 등의 생산이 거의 제로라고 할 수 있는데, 그 석유나
가스를 그 수입을 대부분 중동이나 이런 아시아에서 동남아 쪽에서 일부 하는데 전부 다 인도양하고 남중국 해를 통해서 다 들어오고 있기 때문에 라이프라인이 하나만 있으면 좋지 않습니다. 만약 북극을 통해서 러시아의 LNG가 본격적으로 수입이 된다 그러면 에너지 수입선을 다변화함으로써 에너지 안보 측면에서도 한국에 굉장히 좋은 부분이라고 할 수 있습니다. Также в Корее нет нефти, то есть природных, так скажем, ресурсов, поэтому обычно мы импортируем все это из Арабских Эмиратов, но единственный, то есть, так скажем, единственный путь, это не единственный путь, и мы надеемся, что через Россию мы когда-нибудь сможем тоже импортировать большую часть нефти. 이거 말씀드린 바와 같이 북극 항로 개척하기 위해서는 첨단 쇄빙선과 LNG선이 필요한데 아시는 바와 같이 한국은 조선 분야 세계 1위의 경쟁력을 가지고 있습니다. 이 분야에서 단순히 한국의 그 선박을 러시아에 판매할 뿐만 아니라 한국과 러시아가 공동 건조등을 통해서 같이 그 조선 산업을 상호 윈윈하는 방향으로 발전시킬 수 있다고 생각합니다. И если говорить насчет судостроения, Корея занимает высокие позиции в области судостроения, и мы думаем, что лучше будет не только, так скажем, продавать наши суда в России, но и вместе совместно реализовывать различные проекты по судам. И мы думаем, что если мы сделаем совместно с Россией, то потенциал, то есть будет большим. 그렇기 때문에 북극 항로가 개척이 되면 북극 항로 그 자체뿐만 아니라 북극 항로 조선, 그 다음에 북극 지역에 있는 에너지 개발, 그 다음에 항만 건설, 그리고 수산업, 우리 한 5개 분야가 한꺼번에 맞물려 돌아가기 때문에 양국 간 협력이 굉장히 다양한 분야에서 확대가 될 것으로 생각이 됩니다. То есть, если, так скажем, осуществлять успешно проекты по Северному морскому пути, то вместе с этим направлением к лучшему пойдет и остальные направления, да, то есть, которые связаны с водостроением, порты, рыболовство. Все это вместе связано, и думаем, что сотрудничество расширится. 이상입니다. Россия и Корея все-таки страны с очень разными культурами и традициями. Вот для вас лично в чем основная разница? И еще также хотелось бы узнать о ваших первых впечатлениях по прибытии в наш город. Вот ваши лично самые первые впечатления. Спасибо. 한국과 러시아는 문화 차이가 당연히 많이 납니다. 모스크바하고 서울은 정말로 극과 극이라는 정도로 멀리 떨어져 있습니다. 그렇지만 서로 다르기 때문에 서로에 대한 더 호감이 있고 호기심이 있고 존중이 있는 것 같습니다. Корея и Россия, как вы сказали, отличаются, сильно отличаются. Сеул, Москва далеко друг от друга находятся, и думаю, что эти другие, так скажем, другая атмосфера, она, конечно, есть. 문화가 다르긴 하지만 또한 그 모든 문명을 관통하는 보편적인 부분이 있다고 생각을 합니다. 그래서 한국은 러시아의 어떤 아까도 제가 말씀드렸습니다. 제가 자랄 때 러시아의 어떤 문학과 클래식 음악, 무용, 이런 영화 이런 부분에 대해서 정말 존경하는 마음을 가지고 있었고 제가 그 총사 부임한 이후에는 러시아의 많은 젊은이들이 K-pop 댄스를 좋아하고 한국의 드라마, 음식을 좋아하는 것을 보고 정말 그 양국 간에 서로 통하는 부분이 많다는 것을 느꼈습니다. Я думаю, что есть что-то, что притягивает наши страны друг к другу, потому что, как я уже отметил, в
Корее любят русскую культуру, да, то есть русскую живопись, русских писателей, музыку, классику. И здесь я понял, что наши русский народ, наша молодежь русская тоже любят корейскую культуру, да, то есть кей-пап, корейские фильмы, драмы. И я думаю, что есть что-то, которое соединяет нас друг друга. 예를 들어서 제가 아까도 말씀드렸지만 중고등학교 다닐 때 읽었던 제와벌이나 부활 같은 책들은 가장 러시아적인 문학이라고 할 수 있는데 한국의 중학생이었던 고등학생이었던 제가 큰 감동을 느낄 정도로 그 상호간에 서로 통하는 보편성이 있다는 생각이 듭니다. Если, привести к примеру, я читала «Преступление и наказание» в школьное время, то есть когда я был в детстве, и даже в то время я был впечатлен этим произведением, хотя произведение считается совершенно русской классикой, да. 이런 상대국 문화에 대한 서로 상호 존경과 관심은 앞으로 양국 간, 한러 간 우호 협력 관계 발전에 굉장히 중요한 자산으로 토대라고 생각합니다. 이러한 토대를 더욱 공고하게 잘 다지고 갖고 나가는 것이 종교사로 중요한 임무의 하나라고 생각을 합니다. Уважение и интерес друг к другу, к своим странам, она делает, так скажем, основу для для укрепления нашего сотрудничества. Поэтому, как представитель города, как представитель Кореи в Санкт-Петербурге, я буду всячески всесторонне стараться, чтобы это укрепление шло дальше. Спасибо. Здравствуйте, газета «Вечерний Санкт-Петербург», отдел культуры. Хотелось бы узнать, какие еще мероприятия, кроме кей-поп-фестиваля, запланированы на 2021 и 2022 год для популяризации корейской культуры в Петербурге и в России. Спасибо. 아까 말씀드린 바와 같이 코리아 페스티벌이 있고 그 상트 국제 문화 포럼에서 우리가 이제 주인공으로 초청이 되었는데 아쉽게도 올해 코로나 사정으로 취소된 것으로 알고 있습니다. 저희들은 앞으로도 해마다 그 코리아 페스티벌 행사를 계속 해 나갈 것이고요. 그리고 이제 코로나가 조금 진정이 되면 한국 문화계에서 그리고 중앙정부 차원에서 지자체 차원에서 많은 한국의 공연단이 러시아에 와서 공연을 할 수 있을 것으로 생각이 되고요. 그 다음에 여기서도 이제 K-pop 댄스 페스티벌이라든지 한식 경연대회 그리고 여기에 이제 많은 대학들과 학교들에서 이제 한국학에 대한 교육, 그 다음에 한국에 대한 강의 등등 지금 하고 있는 분야도 굉장히 많습니다. 이러한 부분들을 잘 살려나가면서 또한 동시에 제가 해야 될 것이 러시아의 문화를 한국에 알리는 것입니다. 그런 부분들에 대해서도 이제 많은 또 러시아 공연단체들이 한국에서 공연을 하고 또 한국에 있는 주한 러시아 대사관, 부산 러시아 총영사관 등과 협력을 해서 또 러시아 문화를 한국에 알리는 것에도 제가 소홀하지 않도록 노력하도록 하겠습니다. Как мы уже говорили, корейский фестиваль, он самое большое мероприятие в Санкт-Петербурге, которое мы проводим, и оно будет проводиться ежегодно. И также в этом году в Международном культурном форуме Корея была страной гостем, но однако, ввиду эпидемии форум отменился, поэтому многие наши мероприятия тоже, соответственно, к сожалению, отменились, то есть которые были запланированы в этом году. Поэтому в следующем году, когда закончится ситуация, эпидемия, то мы думаем приглашать из Кореи различные коллективы, чтобы здесь, в Санкт-Петербурге и в Северо-Западном федеральном округе можно было бы давать концерты различные, то есть это могут быть совершенно различные, там, танцевальные, музыкальные,
от классики до современности. И у нас есть различные мероприятия, связанные вместе с университетами, у нас запланированы лекции, и мы думаем, что одна из наших задач также является распространение русской культуры в Корее, да, то есть наоборот. Поэтому будем вместе с консульством в Пусане русской и вместе с той стороной, вместе и с Кореей тоже пытаться распространять русскую культуру в Корее. Спасибо. Будьте добры, еще один вопрос от Санкт-Петербургских ведомостей. Скажите, пожалуйста, вот сколько сейчас предприятий успешно работают, корейских предприятий, работают в Петербурге, и какие направления, помимо автомобилестроения, считаются вот такими генеральными и самыми удачными и успешными? Спасибо. 현재 상트페테르부르크 및 북서광구에는 제일 크게 투자하는 게 아시는 바와 같이 현대자동차고, 현대자동차에 이제 부품을 공급하는 12개 업체가 있고요. 나머지 이제 12개 업체를 또 도와주는 업체들이 있고 하기 때문에 대략 한 40개 정도의 한국 기업이 상트 및 그 인근 레닌그라드주와 우리 북서광구에 투자하는 것으로 되어 있습니다. 앞으로 향후 유망 분야는 자동차뿐만 아니라 아까 말씀드린 바와 같이 이제 상트페테르부르크 인근 지역이 러시아 전체 조선 산업의 한 80%를 차지하기 때문에 조선업 분야도 굉장히 유망한 분야라고 생각을 합니다. 한국의 이제 조선업 큰 배들은 우리 한국에 이제 조선 3사가 있습니다. 삼성, 현대, 대우 이 3사에서 건조를 하고 비교적 중형, 소형 규모의 어선 등에 대해서는 이제 또 우리나라에도 작은 회사들이 있는데 그 중소기업들 간의 협력도 중요하다고 생각합니다. 그래서 한국 조선해양협동조합 중앙회 지회가 이제 포메아라고 있는데 2018년에 여기 이제 지부를 만들고 그런 중형, 소형 선박에 대한 협력도 잘 되고 있습니다. 그래서 자동차 외에 조선도 유명한 분야입니다. Сейчас, как все знают, Hyundai, то есть самый крупный, так скажем, инвестор в Санкт-Петербурге и Северо-Западном федеральном округе. И вместе с Hyundai в этом округе работают около 40 корейских компаний, которые связаны с автопромышленностью. И кроме, если говорить без автопромышленности, то больше всего потенциала имеет судостроение, потому что в Корее работают 3 крупных судостроительных компании, это Samsung, Hyundai и Daewoo. Также есть различные, многие средние компании, которые производят также суда и судотехнику. В Санкт-Петербурге открыт филиал Корейской ассоциации по судостроению и судоматериалам, и через эту ассоциацию проводятся различные проекты, связанные с судостроением в Санкт-Петербурге и в этом округе. 지난달에는 그 네바 전시회, 러시아 조선 해양 분야에서 그 전시회에도 우리 기업들이 많이 참여해서 상담도 많이 하고 있는데 앞으로 이런 분야에 대한 협력이 계속 늘어날 것으로 생각합니다. И если отметить, в сентябре проходила в Санкт-Петербурге выставка Нева по судостроениям, и многие корейские компании принимали участие. 그리고 이런 분야 외에도 자동차 조선 분야 외에도 환경이나 의료 산업 이런 부분도 상당히 유망하다고 생각합니다.
Также в области экологии и медицины также имеются потенциалы. 한국은 그 의료 서비스 분야, 의학 분야로 세계적 수준인데 전 세계 많은 나라에서 한국에 그 병원 치료를 위해서 이렇게 많이 오고 있습니다. 러시아 같은 경우에는 한 해 한 2만 5천 명 이상이 한국에서 병원 치료를 받고 있습니다. В Корее развит медицинский туризм, и, например, из России в Корею приходят на лечение около 25 тысяч пациентов. 한국의 그 의학 기술이나 의료기기, 그 다음에 병원 운영 관련 소프트웨어 이런 부분이 발전해 있기 때문에 앞으로 상트나 레닌그라드에서는 지금 소가즈 그룹에서 첨단 의료단지를 지금 건설 중인 것으로 알고 있습니다. 거기에 이제 우리의 의료기기라든지 의료 시스템이 들어간다 그러면 많은 협력을 할 수 있을 것이고, 또한 상트 시내에 있는 어떤 마린 레지던스가 이런 메디컬 센터 같은 곳에 이제 한국의 그 전통 한방병원 같은 것이 이제 들어가는 것도 본 중인 것으로 알고 있는데요. 그렇게 된다 그러면 한국에 가서 치료를 받는 많은 러시아인들이 현지에 우리 상트페테르부르크나 레닌그라드 현지에서 치료받을 수 있을 것으로 생각하기 때문에 그런 분야도 유망하다고 생각합니다. Если говорить про медицину, в Ленинградской области САГАС идет крупный проект, строит большое, так скажем, медицинское учреждение, и уже мы говорили вместе с корейскими компаниями в этой области, чтобы принять участие в этом проекте, да, чтобы принять участие к примеру, если взять корейские оборудование или также, скажем, медицинскую систему, как у нас ведется система в наших больницах, то есть передавать ноу-хау, так скажем, в российские медучреждения, а также в Санкт-Петербурге, на Российском острове тоже строится медучреждение, где мы принимаем участие как партнер для того, чтобы открыть там корейскую медицину, да, то есть как одно прием, да. 다음은 그 환경 분야인데요. 한국은 오래전부터 그 쓰레기 분리수거를 해오고 있습니다. 그래서 분리된 쓰레기들을 어떻게 처리하느냐 하는 부분인데, 음식물 쓰레기 이런 부분에 대해서도 경험이 많은데, 제가 러시아에 와서 보니까 그 쓰레기 분리수거를 아직까지 본격적으로 시행하지 않는 것으로 보였습니다. 그래서 양국 간에 분리된 쓰레기, 특히 음식물 쓰레기를 어떻게 잘 처리하느냐 하는 부분에 대해서 이미 기초적인 논의가 되어 왔는데, 지금 코로나 상황 때문에 조금 중지가 됐습니다. 코로나가 조금 이제 완화가 되면 그런 분야에 대한 전력도 본격 추진될 수 있을 것으로 생각을 합니다. Если говорить об экологии, в Корее область по сортировке мусора, она очень продвинута, да, и насколько мы знаем, в Санкт-Петербурге тоже сейчас пытаются ввести, так скажем, эту систему, и уже были различные митинги с корейскими компаниями для того, чтобы внедрить в Санкт-Петербург систему по сортировке пищевых отходов, да. И они уже были достаточно, так скажем, разговор был весьма продвинутым, однако из-за пандемии он, да, немного, так скажем, передвинули на следующий год. 이러한 분야 외에도 러시아에서 이제 상트페테르부르크는 제2의 도시로서 공업과 과학이 굉장히 발전한 도시이기 때문에 이러한 기술 분야 그리고 4차 산업혁명 이런 분야에서도 서로 협력할 여지가 많이 있다고 생각합니다. 이상입니다. И Санкт-Петербург, как второй город в России, мы думаем, что здесь также есть потенциал в развитии отношений в области науки и передовых технологий. Спасибо. Господин консул, вы совершенно правы, когда говорите, что в России, в частности в Петербурге, множество людей
просто обожают корейскую культуру, кей-поп, дорамы, корейскую кухню. Вот я лично являюсь вообще приверженцем. И еще лично о себе могу сказать, что я армии группы BTS. И вот, пользуясь случаем, хотела бы спросить, можно ли надеяться на то, что группа BTS конкретно когда-нибудь, ну, как можно быстрее приедет в Петербург? Спасибо. 우리 방탄소년단은 제 딸이 원조 팬입니다. 그 처음에 데뷔한 지 얼마 안 됐을 때부터 방탄소년단을 제 딸이 좋아했는데 그때 왔으면 좋았을 텐데 지금은 몸값이 너무 비쌉니다. Моя дочка, она тоже фанатка BTS, и уже с первых годов, так скажем, их дебюта. Наверное, в первые годы их дебюта можно было бы пригласить их в Санкт-Петербург, но сейчас, к сожалению, они мировые певцы, и чтобы их привезти сюда, приглашать сюда, у нас, так скажем, недостаточно финансов для того, чтобы их пригласить. 몸값이 좀 비싸지 않을 때는 정부 차원에서 초청을 해서 할 수가 있는데 지금은 정부 차원에서 할 수 있는 게 아니고 상업적 차원에서 BTS가 러시아 시장을 더욱 관리를 잘해야 되겠다. 아마 그렇게 한다 그러면 러시아에 올 것으로 생각합니다. 제가 BTS를 위해서 할 수 있는 것은 만약에 온다 그러면 우리 관제에서 만찬을 한번 내는 것으로 제가 할 일을 하겠습니다. Корейское правительство обычно, ну, есть различные проекты по приглашению, так скажем, певцов, групп в какую-либо страну. Однако, так скажем, в начале их дебюта их можно было бы пригласить по бюджету нашему. Однако сейчас это невозможно сделать на этом уровне. Наверное, возможно сделать только на уровне, там, коммерческом уровне, да. И поэтому, если BTS сами решат, что нужно приехать в Россию и сделать здесь концерт, то они здесь откроют концерт. Единственное, что я могу сделать для них, если они приедут, пригласить их на официальный ужин в нашу резиденцию. 그리고 그 BTS가 오게 되면 한 가지 약속할 수 있는 거는 그 기자님 이름이 들어간 걸로 해서 BTS가 그 사인한 거는 내가 반드시 받아주겠습니다. Другое, что я могу сделать, это, если они приедут, то я непременно возьму автограф для вас лично и передам вам. 더 이상 질문 없으시면 마무리하도록 하겠습니다. Да, если нет вопросов, то мы, наверное, закончим на этом. Большое спасибо всем за внимание и глубокие вопросы. Генеральное консульство Республики Корея в Санкт-Петербурге выражает свою благодарность за то, что, несмотря на сложную ситуацию,